на лифте. Здесь станок. Сейчас мы идем купить хлеб. Будем покупать хлеб, да? Да. Да, сегодня день отличный. Вот это да, он на велосипеде. Если на я могу здесь руку. Этот цвет нам нужен. Нет, вот тот будет снизу. Не тот. Это как нам надо. Пошли платить. Зачем? One take film, please. Thank you. All right. Ну я даже буду чупать. Два яйца там, смотрите. Да, и две уточки. Только она куда-то уплыла. И две уточки, да? Красная утка. Где там, непонятно. Вот это. Всё, Смотри, маленькие какие. Не видишь? я только видела маму. О, на них два. Красотулечки какие, да? Ляша, а как ты назовешь их? Я назову кусок и перец. О, да, один точно пошел пушистый. Ты схватил. Видела? Видела, я куртку схватил за шею? Опа. Ну, не больно коленки? Ну, а что ты падаешь? Не надо. Вау! Один на меня.
Ну вот здесь мама, наверное, с детками, вот видишь, двумя. Они как гоняют тут. Да, А там папа. Нет, это Соник. А папа, видишь, всех отгоняет. Да, чтобы они не тронули. Чтобы они не тронули, да, мама? Чтобы не трогали кого. Эти маленькие лебедки. Когда они будут большие, мы посмотрим. И будем всем вам рассказывать про жизнь этих двух лебедей. Всем